Так, мы будем подглядывать. Некрасиво, конечно. Там, как женщина моется. Вот так вот надо принимать ванну. Вон в воде нырнула и сидит, намылилась. Слышь, Костик, мне неудобно подглядывать, я уже так делаю вид, что это. Просто сам процесс мытья, да? Ну, смотри, принимают ванну с утра. А Виталик говорил, что они не моются. Вон, смотри. Она только что нырнула, намылилась, там посидела. Ну, сейчас он приводит себя в порядок. Так. Некрасиво, конечно, подглядывать. Мне стыдно. Ну, где такое еще увидишь? Ну, вот где? Вон девчонки сидят. Какие лапочки. Ух. Красотки. Уже с утра они в речке помылись, намылились, нырнули с лодки, по шею в воде посидели, то есть уже готовы, приготовились. Сидят, ждут свое счастье. С самого утра. Прям возле судна. Да. Это мы в Нигерии. Стоим у причала. Порт Варис. Смотрите, вон ребята отдыхают. Устали. На лодочках подплыли. А вон сейчас покажу быстро, какие девчули нас тут тоже охраняют. Тут чего ждут? Может, нас? Он одна спит. Вот такие лапочки. Такие попочки, как у Ким. Ух, девчонки. Это целый день здесь. Сидят девчонки в лодке в сторонке. Юбчонки свои теребят. Потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Ну, как смог, так и спел. Извиняйте. Спасибо за внимание.